Функционал печи, помимо отопительного назначения около 100 квадратных метров, в себя также включает приготовление пищи в хлебной камере. Благодаря дверке Везувий 218 удалось спроектировать еще большую хлебную камеру, большей вместительности. Новый прием я начал использовать для, так сказать, верхнего варианта приготовления пищи. То есть на поду можно будет круглый хлеб, что-то еще, пирожки, если много пирожков. Также благодаря этим вставкам, которые будут распределяться по всей глубине хлебной камеры, можно будет ставить противни. Это будет выполняться после протопки в течение 8-10 часов, в зависимости от температуры. Температурный датчик, вероятнее всего, будем крепить на саму дверку. Также рекомендовано хозяевам будет пользоваться пирометром для измерения температуры. Помимо еще закладки дров в основную топку, будут рекомендовано закладываться и сюда для повышения температуры и выжигания там остатков сажи. Где-то около 4-5 поленьев березовых дров. Печь спроектирована специально для легкого обслуживания самим заказчиком. Обслуживание печи, то есть прочистка, начинается с дымохода. Открывается верхняя крышка. Здесь кирпич специально сточен для беспрепятственного проникновения в дымоходную шахту или самопальными ершами, или профессиональными. Верхние прочистки для обслуживания верхнего колпака и подъемных каналов. Рассечки в верхнем колпаке сточены, чтобы беспрепятственно можно было удалить продукты сгорания. Нижние прочистные дверки открываются в самом конце обслуживания печи. Также можно будет прочистить опускные каналы, но, как правило, они всегда остаются чистыми. Задвижка лето-зима, основная задвижка. Летом обе задвижки открыты, где-то с апреля-май по октябрь до начала отопительного сезона. Для вентиляции помещения очень хорошо работает печь как вентилятор. Зимой при выводе печи на режим задвижка лето-зима постоянно находится в закрытом положении. Печь запускается легко, беспрепятственно, в натоп выходит быстро.